Приветствую вас на канале Stoves Market. Сегодня краткий обзор установленной печи Gucci-Lava. Часто спрашивают по телефону и в комментариях, почему у вас в основном печки установленные Бахта. Ну, то есть снимайте ролики только по печке Бахта. Потому что печка хорошая, но есть, конечно, печи и более качественные. Давайте рассмотрим сегодня Gucci-Lava. Сербская печка. Производится давно, ассортиментная линейка достаточно обширная. И вот эта печка, она бывает трех исполнений Gucci-Lava. Данная модель обычная, как сейчас, с варочной плитой и с теплообменником. Стоимость обычной печи в районе 66 тысяч сейчас. Печка с варочной плитой в районе 68 тысяч. С теплообменником, по-моему, 71, 72 тысячи. Печь 12 киловатт. Способна греть до 300 кубов помещения. Вес печи 155 килограмм. Очень интересная печь по дизайну. Герметичная. Всевозможные режимы при помощи регулировок. Есть даже стряхивание угольной массы, которая лежит на колосниковой решетке. Протряхивание. Система чистое стекло и так далее. Выход дымохода сверху либо сзади. Диаметр 120. Печь производится давно. Производят сербы. Ну, действительно, печка качественная. Вот здесь немного остановлюсь на габаритных размерах. Здесь сзади что-то небольшого конвектора есть, который, опять же, дополнительно экранирует лучистое тепло, защищая заднюю стенку за печкой. Вот такие размеры. Так, давайте посмотрим, на что же вышло, когда монтажники установили. 9 ноября случился монтаж. Ребят попросил, чтобы прислали фотографии. Интересное решение. Установка печи без подиума. У Бахты, да, мы помним, подиум везде собирался, газосиликатные блоки. Здесь же просто взяли жаростойкое стекло. Вместо стекла мог быть любой подобный материал. Огнестойкая плита, лист металла и так далее. Потому что температура под печкой ниже, чем у Бахты. И какой-то вот такой основательной защиты здесь не требуется. Ножки высокие, зольный ящик там по высоте такой высокий. То есть передача на пол температуры минимальная. Не везде можно уложить стекло. Стекло жаростойкое. Вот данное стеклышко размером 1100 на 1100. Здесь требуется ровный пол, чтобы пол не гулял, потому что стекло просто треснет. И надо понимать состояние пола. Стекло толщиной 6 миллиметров. Разные бывают стеклышки. Тут я скачал несколько фотографий. Видим, да, стекло напольное. SP1 1100 на 1100. Здесь края фронтальные слегка срезаны, углы, вернее, SP2. Есть закругленный вариант спереди. Меньший размер, но это уже под другую печку. Ширина 1100 и от стены выступ 850. И SP5 это для более горизонтальных печей. И вот так получилось. К сожалению, фотографии снимались не на профессиональные там какие-то камеры. И опять же освещенность на объекте. За печкой защита и проходные узлы все так же самое. Профиля, огнестойкие плиты, базальт, фольга. Дымоход крашеный, монотруба на старте, потом на сэндвич. Плиткой облицовывать не стали. Работа печи. Работа печи очень интересная в плане... Вот даже сейчас сырые дрова, но печь все это, скажем, позволила и работать, и тяги, и дымоудаление даже с открытой дверью. Что мы увидим. Такой треск. Интересная печка, мне нравится. Но цена. Не все могут себе позволить
за такую стоимость приобрести печь. Много печек и продается просто, и монтируется. Фламин тоже недавно устанавливали. Классная печка. Ну что, как ни крути, все-таки европейские бренды более качественно производят и чугунное литье, и по конструкции печки, и по дизайну. Хотя один заказчик тоже сказал, говорит, нет, я хочу бахту, потому что не будет эта печка топиться и будет стоять такой ящик. Дело вкуса, поэтому здесь спорить не буду. То, что мне здесь нравится. Да, вот на следующей неделе я, скорее всего, поеду, сниму печку, разберу все ее детали, подробно показать. И недели 3 назад устанавливали у моих соседей тоже Гучелаву. Получается, что месяц эксплуатации. Поинтересуюсь, как они довольны. Там был один момент у них, что когда идешь, пол немного шатается и чугунный зуб немного постукивает. Решили прокладочку сделать в виде базальтового шнура. Вот такой обзор. Если здесь будут на канале пользователи этой печи, пожалуйста, оставляйте комментарии. Остальные все подписывайтесь, ставьте лайки. Не все печки смонтированы, могу показать, рассказать. Много работы, но время нахожу. Сейчас вот акцент на Гучелаву. Первое, что сниму, разберу ее. А второе, отзыв конкретно соседа после месяца эксплуатации. С вами был Поляков Владимир. Всего доброго. До свидания.